А он лежал среди ягнят. Не на шелках лежал, на сене. Впервые тряпочный наряд, впервые дрожь в нежнейшем теле. Впервые полной грудью вдох, смешались запахи въедино. Трава, сырые доски, мох, воск от свечей, навоз, овчина и молоко. Младенца крик в ту ночь пронзал собою вечность. Сын Божий к матери приник, приобретая человечность. В своей беспомощной плоти, себя приближивший к творенью, он мир увидел изнутри и в то же время стал мишенью. Вся тьма в движение пришла, когда в сарае том убогом любовь на землю снизошла. Сбывалось сказанное Богом. «Ликуй!» — трубили небеса, но мать с тревогою душевной могла ль понять, кому в глаза она тогда смотрела первой? Осознавала ль до конца, кого дыханием согревала, что сына самого Творца руками к сердцу прижимала? Была ли вера и покой, когда, уставшая с дороги, стучась в гостинице сквозь боль, ждала от Господа подмоги? Могла ли знать в той суете и в неустройстве этой ночи, что Бог в присущей простоте на яслях взгляд сосредоточил? О чудный вечер Рождества! Такой не по-земному странный родился царь без торжества. Пришел спаситель долгожданный, не на коне и не с мечом, но властелина не похожий, таким естественным путем явился людям Агнец Божий. Никто предположить не мог, что тот, кто был обыщен свыше, омоет столько грязных ног, пойдет к отверженным на днище, что он простит блудниц, воров, обнимет даже прокаженных, и много непонятных слов он скажет толпам удивленных. Что он решит вместо дворца и драгоценного убранства, избрать иголки от венца и нищету вместо богатства, что он, смирившись до крови, для каждого найдет ответы и на запястья свои он примет гвозди, не браслеты. Ну а тогда ручонки те сжимали хрупкую солому, и, засыпая в темноте, Бог привыкал пути земному, все впереди, и боль, и смех. Он в нашей обуви пройдется, но победит с собою грех и в души светом и зальется. Недолго будет жить среди нас, но что задумал, все успеет. Он нас поймет, он даст нам шанс. Он ход истории изменит. Отныне будет мир другим, и вера наша не напрасна. Кто твердо следует за ним, над теми смерть уже не властна. Аминь.